одному и навсегда утвержденному сценарию движется наше сотрудничество с нашей военной частью подшефной военной частью из города Севастополь. Вот. И я уже в седьмой раз принимаю должности мэра э, делегацию, которая приезжает нам весной. В этом году чуть-чуть э, э, запоздали, но э, в любом случае документы, которые у нас есть, были подписаны раньше. Поэтому я рад э, приветствовать наших гостей. Вот, обещали они провести хорошую погоду из, из Севастополя. Но, но видно, обоз э, где-то отстал в дороге. Судравая хорошая. Да, с, утра, <laughs> с утра, <смех> да, <смех> хорошая, потому что у нас уже с пятницы вечером, так сказать, наблюдаются дожди, поэтому нам бы хотелось бы вернуть нашу летнюю погоду и, и кусочек Севастополя. Что хочется сказать и особенно подчеркнуть. Несмотря на многие процессы, которые происходят в нашей стране, по-прежнему остается слабая материальная база наших вооруженных сил. Это ни для кого не секрет, поэтому на органы местного самоуправления, согласно указу президента Украины, возложена почетная миссия помогать нашим вооруженным силам. И у нас, вы знаете, две подшерные части. Это наш 27-й реактивный полк, который базируется в полке еще у нас. Есть определенное движение Министерства обороны перевести этот пол в Чернигов. Вот мы этому сильно сопротивляемся, потому что считаем, что в городе Сумы все равно должны остаться военные, учитывая то, что жизнь в городе начинается тогда, когда в город входит военные. Помните, да? Вот, и жизнь закончится в городе, когда военные из него уйдут. Вот, но Севастополь это не грозит Севастополь э, город моряков э, и российских и украинских. поэтому мы э, будем и в дальнейшем наше сотрудничество продолжать укреплять насколько нам позволит э, ныне действующее законодательство оказывать материальную и другую э, всевозможную помощь.